Итак, гудение моторов Свигон Касса V80. Вот такой вот гул. Актуально для агрегатов Касса V80, V100, V3, V4, ну и, возможно, более современные модели, такие как V5. Вполне возможно, для Касса 130 такая же проблема будет актуальна. Сейчас посмотрим, что внутри. Так, агрегат Касса V80. Проверяем, какой из моторов гудит. Зажимаем концевик. Предварительно извлекли утилизатор. Утилизатор тепла. Вот такой вот гул. Чтобы определить, какой гудит мотор, необходимо по очереди отключать оба мотора. Начнем с левого. Зажимаем концевик. Очевидно, что гудит правый, но все же убедимся в этом, отключив его и включив установку. Включаем левый мотор. Отключаем правый. Отключение производится путем удаления вот этого разъема. Точнее, вытаскивания вилки из этого разъема. Зажали концевик. Очевидно, гул был вот от этого двигателя. Итак, нам необходимо вытащить вот этот двигатель. Для этого вот здесь нужно будет выкрутить два вот этих винта. В разных вариантах и моделях может быть один винт, здесь крестовой винт, может быть винт типа Т, то есть под отвертку торкс. Давайте попробуем это сделать. Итак, вынимаем двигатель. Для этого разжимаем второй разъем. И теперь выкручиваем винты. Я делаю это плоской отверткой, но, конечно, желательно делать той отверткой, под которую шлицы, то есть крестовой, например. Вот так легко вынимается вот эта удерживающая пластина. В некоторых случаях ее потребуется подковырнуть плоской отверткой и потянуть на себя. Желательно что-то подложить сюда под двигатель. Возможно, какую-нибудь губку, тряпку, потому что он может легко вот таким вот образом у вас упасть. Двигатель вот так вынимается, поворачивается и извлекается. Итак, а вот и причина. Вот причина гула. Грязь. Грязь на лопатках. Вот это самая чудесная грязь. Откуда она взялась? Ну, полагаю, что это несвоевременная замена фильтров, ну или некорректные установки фильтров, что тоже важно. Поэтому обращайте на это внимание. Если же все-таки пришлось с таким столкнуться, то, в общем-то, никаких проблем. Вот это все чистится. Сейчас мы с помощью пылесоса, и придется какой-то отверткой или каким-то крючком вот это дело удалять, потому что такая пыль, она достаточно липкая. Она сама по себе не удалится. Ее нужно будет, скажем так, немного отковырять. После чего установим, посмотрим, как все будет работать. Итак, приступим. Вот таким образом очищаем лопатки.
Можно взять вот такой крючок для того, чтобы очистить в тех местах, где не дотянется отвертка. Ну и вот так необходимо будет прокрутить весь барабан. И, может быть, сделать даже несколько итераций. После чего воспользоваться пылесосом. И, в общем-то, можно будет запускать. Так, для сокращения эфирного времени я сейчас все почищу. И мы посмотрим, как все это будет дальше. Итак, вот так мы очистили с помощью вот такого крючка и отвертки все, что можно было. А теперь удаляем все это дело пылесосом. Можно помочь с помощью вот такой кисточки. В финале можно совсем немного сюда спрея вода. Совсем чуть-чуть. Возвращаем мотор на место. Поворачиваем его. Два разъема. Соединим их в самом конце. А сейчас вставляем мотор в крепление, предварительно очистив уплотнитель. Можно это сделать с помощью влажной салфетки. Ну и, разумеется, и посадочное место для уплотнителя. Итак, одной рукой удерживаем мотор, второй рукой вставляем заглушку. Снизу поддавливаем и вставляем. Не попали. Поддавливаем и вставляем. Когда вы как-то ставите, мотор уже не будет падать вниз. Наживляем винты.
закручиваю второй винт. Ну, как я говорил, в некоторых случаях будет всего один. Под отвертку типа Т. Вот это такая звездочка. К сожалению, не видно. После закрепления мотора соединяем наши разъемы. Они имеют разный форм-фактор, поэтому вы не ошибетесь. То есть вот этот разъем не получится вставить вот в эту ответную часть. Поэтому не нужно запоминать и маркировать их изначально. Все очень удобно. Вставили. Также второй разъем. Второй разъем чуть посложнее, так как он вставляется с обратной стороны. Но ничего нет невозможного. Провода немного перепутались, поэтому можно распутать. Так, разъемы установлены. Проверяем, что у нас получилось. Зажимаем концевик. Ну, на мой взгляд, очень хороший результат. Предлагаю отключить вот этот двигатель, чтобы послушать работу только вот этого очищенного мотора. Нажали концевик. Да, при включении есть немного гудения, но это со временем пройдет. На мой взгляд, очень достойно. Поэтому такая вот альтернатива продлить жизнь двигателя. Теперь необходимо установить обратно утилизатор и, в общем-то, продолжать пользоваться дальше аппаратом.